Добрый день, ребята! В сегодняшнем видео, как всегда, хочу показать свою сегодняшнюю проблему. Я, значит, вчера менял крабы с двух сторон. Одна и вторая сторона. И, значит, услышал посторонний звук. Как бы ко мне подошел парень, он пошатал автомобиль, я присел и увидел то, что как бы я сейчас сам нахожусь, как бы вам на видео не покажу. Значит, краб торкается с защиты. И вот посторонний звук. Я сейчас, значит, этот болт, что держит защиту, откручу. Сразу взял шайбы. По две шайбы, значит, я положу. У кого будет такая проблема, кто поменяет себе крабы, сразу знаете, что лучше под защиту вот сюда. Вот именно вот сюда, под защиту. Нужно кинуть еще шайбочки. Что я буду чаще делать. Вот, две шайбочки подкинул, сейчас буду закручивать. Одна и вторая. Сейчас краб не будет шуметь, значит, мне при езде. Закручиваю. С другой стороны также подкинул две шайбочки. Если кому-то понравилось мое видео, можете поставить лайк. Ожидаем новых видео, новых встреч. Может, кому-то поможет мое видео.